Парни, привет всем. По зиме запищала печка, точнее моторчик печки. Вот, лето настало, сейчас не пищит, но думаю, надо пока лето заняться, разобрать, прочистить там все. Вот, приготовил тут все уже. Я думаю, этого мне должно хватить из инструментов. Вот, ну а начну я сначала с прошлого видео. Кто смотрел, мне на канале видео было, в зеркала я вставлял поворотники китайские, повторители. Вот это было в марте прошлого года. Спустя год один повторитель косячит уже. Вот так вот себя ведет. Второй хороший, старается, изо всех сил работает. Ну, так что срок службы китайских повторителей около года. Придется еще один комплект заказывать. Поставлю сюда один, и будет еще один в запасе на ту сторону. Так, ну а я начну ковыряться с печкой. А, кстати, печка запищала на пробеге где-то 120 тысяч километров. Сейчас пробег вот какой. Где-то, да, было где-то 118-120 тысяч было. Так что погнали. Ну тут вроде пока ничего сложного. 4 самореза. Раз, два, три, 4. Сверху и 3 самореза снизу за этими заглушками. Так что они еще заводской краски, никто их ни разу не откручивал даже. Буду первым. Так, шурупы готовы. Так, теперь отключаем, отсоединяем вот эту тягу. Похоже, просто тянуть надо на себя. Нет? А, да. Просто защелки. Все отлично. Без повреждений. Кто еще не видел, там вот такая вот картина у нас предстает перед нашим взором. Блок предохранителей, куча проводов. Это охлаждение как раз бардачка нашего. Вроде ничего больше интересного. Значит, сейчас нужно отстегнуть нам блок предохранителей. А, он снизу закрыт таким кожухом. Сейчас мы кожух как-то отстегнем, наверное. А, да, вот так вот. На таких вот клипсах. Хоп-хоп. Второй. Так, дальше что у нас тут? Получается такие поворотные флажки. Один готов. Второй готов. И она отстегивается, получается. Так. Отстегивается. Наверное, вытаскивается. Ага. Все. Снялось. Так. Теперь что у нас получается там? Вот за этим кожухом у нас как раз заслонка находится. Ой. Пистончик выскочил прям сам. Я его еле тронул. Так, окей. Он даже на самоклейке там прилипает, даже еще самоклейка-то, обалдеть. Так, ладно, сейчас я возьму фонарик, подсвечу.
Пришлось коврик убрать, чтобы он меньше места занимал. Короче, не знаю, здесь на видео, которое я смотрел в ютубе, вроде было как-то все понагляднее. Тут же все вообще ничего не видно. Короче, сейчас отстегнем вот этот разъем. Потом нужно открутить вот где-то здесь, сейчас я смотрел. Вот этот саморез. Потом вон там вот наверху саморез. Вон в той лунке. А третий саморез его вообще отсюда не видно. На ощупь, короче. С той стороны он от стенки. Около самой стенки. Где-то там должен быть, я так понимаю. Подлазить туда, ты голову не запихнешь сюда. Расстояние маленькое. Снизу тоже не вариант. Короче, все на ощупь остальное. Буду пробовать. Ну, как все подлезть, блин, и так нога мешает, так порог мешает. Увидите, вот краем глаза глянь, там шурупы. Без удлинителя не обойтись. Тот, который вижу, не могу прицелиться. Мне интересно, как я буду остальные два откручивать, которых вообще не видно. Да что такое? Попасть не могу. Может там потоньше? Не 25-й торкс, а 20-й. Поэтому не лезет. Да, там 20-й. Другой головкой попал сразу. Теперь главное не уронить его куда-нибудь там в дебри. Вон в те проводов и трубок всяких. Иначе вообще будет привет. Самый простой выкрутил. Теперь главное донести его не уронив. О, она есть. Фух. Первый не потерял. Осталось еще два, которых вообще не видать. Значит, выкрутил я, который находился вот здесь. Вот тут. Этого я выкрутил. Остается вон там. Вон там. И вон где-то там. Может, камера покажет. Я туда ни руками пока не могу залезть, ни головой. Где там что? Видно что-нибудь? А, вон он, мерзавец. Нашелся. Но я вижу только в камеру.
Надо его на ощупь искать будет. Потому что голова-то точно не подлезет. Вот он второй. Но второй оказался, на удивление, проще, чем первый даже выкрутить. Тут главное четко прицелиться к месту крепления саморезика, и потом все у вас хорошо получится. Так что второй быстрее открутился, чем первый. Сейчас самая важная часть этой эпопеи, я так думаю, это открутить тот задний болтик, который вообще никак не увидеть. Так что будем пыхтеть, ловить его на ощупь. Показать, к сожалению, не смогу ничего, потому что неудобно будет. А на кривляющегося меня будет мало интересно вам смотреть. Расскажу потом, как выкручу. Короче, чтобы открутить третий болтик, который около стены, около моторного щита находится, необходимо иметь удлинитель примерно такой длины, чтобы он не был велик и не был коротким, чтобы за кончик его можно было крутить. Поэтому у меня есть карданчик и есть небольшой удлинитель. Головка, само собой. Вот я сейчас примерил. У меня есть удлинитель такой. Он великоват. Вот насколько он длиннее. И там рельеф шумоизоляции вот этой вот моторного щита не дает нормально крутить с такой длиной. Поэтому нужно подбирать. Вот я подобрал из нескольких частей. Сейчас замотаю изолентой, чтобы ровно входило туда, куда тебе надо. Ну вот, болтается только немножко вот эта голова, но это немножко, ладно. А так все теперь у меня крепенько держится. Ну это, конечно, извращенство то еще. Дядя Генри чем руководствовался, когда придумывал такую конструкцию, не знаю. Если это он, конечно, придумал. Короче, погнал я. Ой, его даже видно вот в таком ракурсе, обалдеть. Ё-моё, да я даже его уже сразу наживил. Это я просто не в той позе его рассматривал, оказывается. Нужно не стесняться в местоположении своего тела в этой машине. Теперь главное его не уронить, а то сейчас моя радость быстро закончится. Одним глазом, но его видно. Так, барабанная дробь, не уронить. Оба-на, есть. Вот он, красавец. Третий есть. Теперь, значит, у нас получается, нужно вытащить саму заслонку. Вот это вот, но это не составляет труда никакого, я так понимаю. Все сыпется, все мешается. Так, это я отключил. Убираем. Двигаем потихоньку на себя. Наверное, может быть, я ничего не забыл, что она не сильно хочет двигаться. А, вот, двигается. Так, сейчас камеру положу, одной рукой нужно придавить ее, второй тянуть. Так что
Ух ты, вылез, родной. Обалдеть. Вот он, красавчик. Получается, его вот этой частью торцевой, которая смотрит на нас, нужно вниз опускать, и он туда вылезает. Вот такая вот там петрушка у нас получается. Значит, нужно сейчас с той стороны, со стороны руля залезть, провернуть корпус моторчика и вытащить его сюда, в эту сторону. Если камера не упадет с этого патрука, то будет все видно, как я оттуда буду крутить и вытаскивать сюда ее. Я погнал на ту сторону. Да, не так-то просто. Тут вообще ничего не видно. Короче, где-то он там, что-то нужно провернуть, блин. Он даже я не представляю, что это. Тут моторчик где-то там. Корпус самого моторчика. Как-то нужны руки-крюки, чтобы подлезть. Сейчас я заточу руки под эти крюки и вам результат покажу. Всем привет из-под руля. Сейчас покажу, как надо сделать. Кто еще не делал, будет интересно. Я все разобрался здесь. Значит, отстегнул я эту фишку от моторчика, которая вот она, да? Не знаю, видно, нет? Вот она, фишка была вставлена вон туда. Сейчас как-нибудь ракурс я выберу, чтобы камеру подпихнуть. Значит, наверное, не выберу. Сейчас что-нибудь придумаем. Наверное, вот так. Вот так. Вот. Значит, получается, вот она фишка, разъем наш. Его вытащил. Провода мешают сейчас. Вот. Значит, нужно... Вот она. Вот флажок, который нужно прижать. Сюда нажать на него. И только тогда моторчик может провернуться и упадет туда внутрь корпуса печки. Сейчас вот через эту щель, если получится показать. Я еще не вытаскивал его, но уже нащупал. Короче, не получится камерой и рукой одновременно, поэтому придется поверить мне на слово. Слушайте, сейчас будет щелчок. Нет, щелчка не случилось. А, вот щелчок. Все, она сдернулась. Он сдернулся, моторчик печки. С места сошел. Вот, я его провернул против часовой стрелки немного. И сейчас он будет падать туда вовнутрь. Оп, вот я его провернул до конца, и теперь он спокойно себе туда уходит внутрь. Так, двигаемся теперь опять на сторону пассажира. Сейчас я извлеку отсюда все барахлишко. Так, прибежали мы сюда. Вот наша крыльчатка. Она уже ближе к нам. Теперь нужно вставить руку внутрь крыльчатки, отцарапать ее руку в нескольких местах, и потому что крыльчатка острая, и потянуть ее на себя. Вроде тянется. О, он даже без царапок обошлось пока. Так, опускаем ее вниз. И вот она. Красавица. Не сказать, что она прям загажена в хлам.
Ну-ка. Вот он, флажок. Он даже подкрашен. Его торец подкрашен белым цветом, чтобы в потемках можно было не только нащупать его, но и разглядеть там под рулем. Вот он. Его нажимаешь и проворачивается против часовой. Так, ну что, попробуем покрутить его. Ну, так-то он еще крутится, конечно. Даже немного. Не, ну не сильно. Ну, значит, вот так вот он внутри загажен. Там видно. Там такой слой хороший грязи. Вот на этой части. Сейчас надо разобрать, посмотреть, что внутри. Прочистить все. Смотреть, как там живут щетки. И потом, не смазывая ничем, собрать все обратно. Потому что, как я понял, они не смазываются, эти моторчики. Так что просто чистота — это главное условие их долговечности, а не смазка. Значит, для разбора, я так понимаю, нужно вот раз язычок, вот два язычок, и вот он третий язычок. Эти все три язычка нужно нажать и вытащить. Эти две части разъединятся. Это и это. Не только три язычка, но еще вот здесь скоба есть, оказывается. Вот она. Нужно ее тоже вытащить. Вот она, пластмассовая. Сейчас скоба сейчас вытащится. Надеюсь. Ну да, вот она легко одевается и вытаскивается. Угу. Такой вид имеет. Теперь эти резиновые вот она отделяется. Чик. Да, тут грязи, конечно, вот, порядочно. Но она здесь смазана немного. По-моему, здесь какая-то смазка была все-таки. Ну ладно, сейчас разберемся. Сейчас я посмотрю. Значит, посмотрел, тут разобрался, что к чему. Сейчас все дело промоем. Грязь там, конечно, порядочная. Поэтому здесь смазки-то быть и не должно. Что она будет притягивать всю эту грязь, которая вот налипает и без того, и без смазки. Просто килограмм, блин. Так что чистота — залог здоровья, как говорится. Сейчас все прочищу. Постараюсь разобрать ее, снять крыльчатку. Если не получится, значит просто прочищу, промою все. Щеток здесь еще довольно-таки немало. Вот, что одна, что вторая. Кстати, одна меньше другой почему-то. Здесь меньше осталось щетки, здесь чуть побольше. Ну ладно. Главное, что они есть. Попробуем сейчас выбить его, крыльчатка, чтобы вышла наружу. Не факт, что получится. Залил все ВДшкой. Попробуем. Видимо, придется чистить, не снимая крыльчатки.
Как получится, так получится. Значит, вот так что-то получилось. Короче, полностью я ее не смог разобрать. Крыльчатку так и не снял. Вот. Промыл так, в собранном виде. Получилось вроде неплохо. Вот. Смазывать не стал ничего. На сухую работает она хорошо. Ну, инерция есть. Вот я кручу ее, она еще продолжает вращаться. Что в одну, что в другую сторону. Так, здесь тоже довел до состояния муха не сидела. Здесь тоже муха не сидела. Все. Вроде бы ничего не забыл, надо собирать. В общем-то готово все. Собрал. Крутится довольно-таки неплохо, бесшумно. Люфтов никаких нету. Все замечательно. Поэтому ставим сейчас на место. Главное вставлять, наверное, я так понимаю, вот этой пипкой, как она там была, ее стараться вниз так опустить, чтобы этот наш белый маячок был снизу к щитку моторному. И все, остальное у нас все сложится хорошо. Так что начинаем интегрировать обратно. Не знаю, получится, нет. Отсюда что-то показать. Опа. Значит, получается система какая? Вставляем с этой стороны, отсюда, с пассажирской, моторчик с крыльчаткой, максимально подгадав угол положения фишки с той стороны под рулем, которая. Вставляем ее отсюда, пропихиваем пальцы между крыльчаткой, упираемся в обмотку и проворачиваем ее, получается, отсюда по часовой стрелке. Вот, и она защелкивается, по-другому никак. Просто отсюда вставить и повернуть с той стороны не получится, она выскакивает внутрь сюда. Поэтому путем мучения я понял, что только отсюда. Вот, в принципе, моторчик на месте. Сейчас ставим заслонку и закручиваем эти 3 хитрых шурупчика. Самое интересное чувствую еще впереди, когда я буду метиться в дальний шурупчик. Вроде стал на место. Даже утеплитель, этот уплотнительная шуба не замялась. Чуть-чуть совсем. Да, вроде нормально все. Будем закручивать. Начнем с ближайшей, наверное. Самый простой. Как ее откручивал-то? Ее же не видать. Снизу тем более не видно этот болт. Нет, не получается никак ее. Оттуда вообще не подлезешь. Это ближайший болт. Что будет с остальными, я не представляю. Попробовать с верхнего начать. Верхний проще всего открутился.
Да, верхний проще всего и закрутился на место. Да, верхний готов. Попробуем такую колбасу сделать. Вот с такой колбасой дотянулся. Полез я дальний закручивать. Попасть бы в него еще как-нибудь. Вроде попал. Вроде даже закручивается. Я это сделал. Разогнулся бы теперь. Вставляем фишку на заслонку. Готово. Проверяем. Жужжит, не жужжит. Это с улицы, а это по салону. Езжает. Нормально. Отлично. Заработал. Угу. Все отлично, дело за малым. Ставим блок предохранителя на место, бардак ставим на место и радуемся жизни. Ну, значит, собрал я всю ерунду. Значит, небольшое резюме. Что нам необходимо для того, чтобы заняться этим делом? Во-первых, 5 часов времени. 5, потому что пока не знаешь первый раз, куда пихать руки, куда голову, как ложиться, в какой позе эмбриона, с какой стороны подлезть. Думаю, второй раз я уложусь часа за 3 вообще запросто. Дальше. Необходимо под ноги что-то мягкое. Коленка облокачивается. Дальше из инструмента что у нас? Мне понадобилась изолента, удлинители разной длины. Почему разные, я уже объяснил в процессе. И 2 головки торкс. Т20 и Т25. Т20 откручиваем заслонку, 25 откручиваем бардак. Вот эти 4 болта. 4 сверху и 3 снизу. 7 болтов. Вот. Фонарик, соответственно. И железные нервы. Для того, чтобы промыть сам моторчик, я взял очиститель карбюратора. Ну и там растворчик сделал там с водой и моющее средство для посуды. Перемешал. Промыл его там. Ну, короче, вперемешку все вот это дело. И все, у меня, в принципе, сложности были только с тем, чтобы подлезть к этим 3 болтам, которые держат заслонку. И все, в принципе, только в этом. Понять, как то подлезть. Причем открутить было проще, чем закрутить. Вот. Ну и второй раз вообще легко будет. Вот, так что, наверное, на сегодня закончим. Всем удачи на дорогах. Всем счастливо, пока.